Как правильно читать книги? Как правильно читать книги? Так. Слушай, я вот, знаешь, я как раз один из тех людей, которые супер-супер да, давно когда-то перечитал все книги по бизнесу угу. и так далее. У меня был список, я во всех своих соцсетях рекомендовала, с чего начать и чем закончить, вот. Я не буду сейчас перечитать, там, «Продавец счастья» и так далее. Да, мы все знаем эти книги, они уже все лидеры мнения о них рассказали. Я сейчас перешла в формат больше книг о изучении, скажем так, себя, но не с точки зрения Познай себя изнутри. А с точки зрения, наверное, буддизма, да, с точки да, зрения да. понимания того, каким образом работает наше сознание, это опять же психология, это медитация, это mental health, вот та тема, которая меня очень сильно сейчас интересует, да, это непосредственно mental health. И я перестала их читать, я их начала слушать. Еще за раз, разы, у вас в топе. Да, я сейчас... Чи в телефоне можно? Э, слуш, Да, в саундклауде практически. Слушаю сейчас аудиокнига «Я из 100». Это, в общем-то, один из таких последователей буддизма, опять же, индуизма и так далее. Он объясняет то, в каком мире мы живем и что такое восприятие ситуации. То есть, например, почему мы переживаем. Мы переживаем тогда, когда мы делаем из себя субъект переживания. То есть мы осознанно выбираем, что мы будем переживать эту ситуацию, будем ее воспринимать, будем эмоционально на нее реагировать. Но это тоже очень связано как раз с mental health, да, как бы. И очень глубокая, интересная книга, которую ты там слушаешь пять минут, и тебе нужно где-то два дня, чтобы переварить то, что было сказано, и проанализировать, и как бы попробовать выйти из своей собственной коробочки мира и представить, как это может быть применимо на твое сознание. То есть сейчас вы читаете не на швидкість, а на все, все ж таки нет, вообще, у меня, кстати, были такие книги, которые я читала по 4 года. Я вообще 4 не рок Да, вот реально по 4 года. Потому что я, например, читала, и получала какой-то практический совет из этой uh -huh. книги, шла, применяла это в своей жизни. И на, на тот момент мне не было необходимости прочитать дальше. И не возникало времени или интереса. Потом uh -huh. я э, чувствовала, что во мне, вы знаете, как в колодце, да, там водички уже не так много, и нужно где-то вот взять inspiration, да, так называемый. И э, я возвращалась к этой книге, находила что-то для себя новое, опять же, применяла. То есть я очень такой человек в жизни достаточно практичный. И если я трачу на что-то время, я обычно хочу это потом сразу же попробовать на себе. вот И поэтому у меня есть большое количество книг, особенно по персональному развитию, по психологии и так далее, которые я читаю 3-4 года по чуть-чуть, но сразу же пытаюсь что-то изменить. Они просто, как многие из нас делают, взяли, там прочли 20 книг, такие 20, ну все. Да. Я готов делать бизнес. Начинаем, да, и потом такой так а куда, куда идти, а зачем бросаться, заходи, а с чего знал, начать? И это такой шум в голове. То есть я вот предпочитаю ага. уходить от шума, а как раз переходить больше к структуре и поэтапно усваивать материал.